Мы были в уединении, и у нас было большое такое время молитвенное, время уединения, время общения с нашим Господом. И услышали такое, а правильно ли услышали, правильно ли поняли, время покажет, что если церковь не обратится к правде, к праведности, в любви к истине, то она впадет уже в открытый, вовлечена будет уже в открытый оккультизм и эзотеризм. И если та часть служителей церквей, которые подвержены перельщению и обману следовать за другим Иисусом, не востребует правду и праведность в любви к истине, неизбежно обольщение, вовлечение в оккультизм, эзотеризм, психодуховные практики, мистицизм и так далее. Матфея 24 глава, откроем 24-25 стих. Матфея 24, 25 стих. Вот какой-то такой а, серьезный разделяющий этап. Мы подошли как церковь к серьезному разделяющему этапу. Тогда, если кто скажет вам, вот, вот здесь Христос или там, не верьте, ибо восстанут лжехристы и лжепророки и дадут великие знамения и чудеса, чтобы прельстить, если возможно, и избранных. Вот я наперед сказал вам вот Господь наперед сказал нам. На время они преуспеют. Вот эти обольщения, обольстители, обманщики, на время они преуспеют. Ибо соберут к себе всех противящихся истине, возлюбивших неправду, но будут посрамлены произойдет разделение между последователями библейского Христа и последователями другого, иного Иисуса. Чтущие истинного Бога и служащие Ему усилятся и будут действовать, исполнятся силой Духа Святого, с них начнется пробуждение.